Всем привет! Очень долго не выкладывала видео, потому что мы были в отпуске. Вот, встретили Равку, все хорошо, замечательно, и пришло время обрабатывать его от блох. Боишься, это всего лишь спрей от блох, булочка. Все, стой, стой, моя умничка, стой. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Все, молодец. Хороший, хороший. Все, иди гуляй, иди домой, на место. На место, зайка, все. Смотри, сколько игрушек с Питера понавезли ему. Да, и на передержке Настюшка сшила ему вот такую вот игрушку тоже. Своими руками маленькую погрызть. Этот мячик мы с Питера ему привезли. Косточку. Короче, нормально, не бедствует, да, Равка?